Попросил друга штатив разложить. Да нормально же все. Это все дело сняли. Теперь надо крепить камеру обратно на крепление грудное и ехать домой. Опять заправочка. 92-й бензин. Заливаем. Путешествие обещает быть долгим. Поэтому как-то так. Хер с ней. Опа, все. Раз. Так, теперь надо ее под правильным углом взять. Опа. Не пролазит в калитку. Есть такое дело. Powerbank я с собой взял. Кабель тоже взял. Это очень важно, что кабель с собой. Потому что если его не будет, это капец. Чё? Эй, блин, они все вот. Эй, чего не выкидывай? Чё, погнали? Давай. Yo, Luca, what the f is this? Ёб твою мать. Вот это овчарка была, блядь. Я думал, сейчас ногу отгрызет нахуй. Yo, Luca, what the f is this?
Главное, чтобы инструменты не выпали, а все остальное не важно.
Ох, ёбаный в рот. Охуеть. Новый вид дорог, блядь, подскос, ебать. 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 Тихо, тихо, тихо. Нормально.
What the fuck is this? Неужели мы на месте? Время 16:41. Make
Это друг остался на нашем бережке, где мы пришвартовались посидеть. Он остался поддерживать костер, подкидывать дрова. А я иду в магазин. Пешком, без Альфы. Потому что если я выйду на Альфе в этот поселок, то поселок мне не знакомый. И не знаю, прав у меня нету. Поэтому как бы можно напороться чисто так случайно на кого-нибудь лишнего. Поэтому пришлось идти пешком. Ну, сейчас схожу в магазин. Мы просто очень сильно хотим пить. Именно поэтому нужно сходить в магазин, купить воды. Потом приду, попьем, посидим возле костра. И уже будем, наверное, домой выдвигаться, потому что уже солнце заходит. Надо уже выдвигаться домой. В общем-то, купил воды. Сейчас иду обратно. Снимаю, к сожалению, на телефон, поэтому стабилизация очень плохая. Так как камера у нас, пока мы доехали до этого места, разрядилась. Она сейчас в рюкзаке лежит на зарядке. Поэтому нам нужно ее зарядить срочно, чтобы снять обратный путь. Как мы будем ехать обратно. Поэтому камера на зарядке и съемка идет на телефон.
What the fuck is this?